Всем привет! Вы на канале Пегас, с вами снова я, Лукин Олег. И сегодня у нас на обзоре печь Пегас Opti. Это отопительная печь-камин с огромным панорамным стеклом для более плотного прилегания к корпусу печи. С внутренней стороны по периметру дверца оборудована герметичным шнуром. В нижней части двери, как мы видим, есть вентиляционные каналы. Это система чистое стекло. С помощью этих каналов воздух поступает на стекло, обдувает стекло, вследствие чего стекло не коптится. Печь оборудована внутри дожигателем пламени, а регулировка горения осуществляется за счет жильного ящика. Приоткрыл ящик, воздух поступает в печь, горение увеличивается. Прикрыл, горение уменьшилось. В верхней части печи находится варочная панель, при помощи которой можно не просто топить и греться печь, но еще и приготовить пищу. Если вот мы ее приоткроем, через нее мы можем увидеть зуб-отбойник. Печь универсальна в подключении. Дымоход можно подсоединить как с обратной стороны печи. Также установка дымохода возможна и с верхней части печи. Ну а теперь давайте посмотрим на размеры нашей печи. Случайно у меня в кармане оказалась рулетка. Ну, давайте замерим нашу печь. Высота печи от пола до края 73 сантиметра. Ширина печи 53 сантиметра. А длина печи у нас 45 сантиметров. Глубина топки печи Opti 32 сантиметра. Ширина топки 45 сантиметров, что позволяет загружать дрова в топку не в длину, а в ширину. Диаметр дымохода 115 миллиметров. Рекомендуемая высота дымохода 5 метров. На мой взгляд, даже очень отличная печь по привлекательной цене. Итак, друзья, сегодня мы познакомились с печью-камином Пегас Opti. Весь ассортимент продукции отопительных печей и печей для бани вы можете посмотреть на сайте компании Пегас. Друзья, смотрите нас, ставьте лайки. Всем пока-пока.